Отца и Сына и Святаго Духа. С праздником, братья и сестры, мы с вами посередине лета славим день рождения первого по чину святого, который является для всех нам проповедником покаяния. И мы это делаем в пост, потому как он постник, воздержник. Мы понимаем, что как важно нам помнить, что праздник – это не только едение, питье, а это славление Бога и служение Ему. Совершал службу первосвященник храма Иерусалимского Захария. По обычаю своем вошел покадить алтарь и видит ангела. Казалось бы, что там уже? Ангела увидел, все, упал бы ниц. Но стал спорить с ангелом. Ангел ему говорит, а он говорит: а вот ты мне докажи, что так будет. Я же старый, что ты мне тут говоришь, что в алтаре, представьте, храма, понимаешь, ангел явился, а он еще спорит. Скажи мне, докажи, что так будет. Я же старик, какой у меня дети появятся там, все, что ты тут говоришь. Вот как, видите, сомнения. У каждого человека бывает сомнения. Даже в таком, казалось бы, великом явлении, чуде, понимаешь, а Захарий усомнился. Но слова ангела запомнил, потом он сам пророчествовал этими словами. Но получил вразумление. Помолчи, значит. Полезно помолчать, да? Тоже много, наверное, говорил лишнего. Помолчал. И прошло 9 месяцев, родился младенец. У его жены Елисаветы тоже уже замоторевшая, уже, казалось бы, там утроба высохла женская. Но все Бог обновляет, воскрешает благодатью Своей. И эта благодать явилась миру, так и назвали его благодать, Иоанн. Хотя хотели по-другому назвать Захария по имени отца, но воля Божия была исполнена, потому что так изрек ангел, и он уже, Захария все слушался ангела, уже ничего не боялся, потом Ирода не боялся, и потом пошел на смерть, чтобы сохранить этого младенца от убиения, как вифлеемских младенцев всех убивали в то время. И, конечно, сомнение, но потом уже ревность, пришла к Захарии, потому как он получил вразумление, получил эту благодать, которая его укрепила. Так и мы с вами немощны, мы иногда в жизни колеблемся туда-сюда, но потом все-таки Господь нас вразумляет. Чем вразумляет? Болезнями, какими-то искушениями, все, и мы уже немножко становимся на более высоком порядке. Поэтому Рождество этого величайшего из всех святых, оно являет нам пример этой Божьей премудрости, которая должна была подготовить путь к Христу и завершить Ветхий Завет и начать Новый Завет. Потому как должен был явиться последний пророк Ветхого Завета, чтобы призвать людей к принятию Христа, к покаянию, и который скажет: «Се агнец Божий, его послушайте». То есть передать эстафету. И этот предтеча, который крестил людей в Иордане в крещении покаяния, сказал, что будет тот, который
крепли меня, Боже, выше меня, который будет крестить вас Духом Святым и огнем. И да, многие мученики, не крещенные, огнем крестились за Христа. Сжигали их, они при этом получали крещение. Бог не оставлял каждого человека, и Бог не оставит всех нас, ищущих спасения, прибегающих к благодати Церкви, потому как Церковь наша имеет таких великих святых, чтобы они были теми столпами, теми маяками, которые нас должны немножко подбадривать в жизни. Мы можем унывать, а они понимали больше нас, они делали больше нас. Святой Иоанн никогда не пил вина, никакого крепкого напитка. Питался скудно, а мы любим иногда и попить, и поесть. Нам нравится ублажать плоть, а он плоть свою нудил, понуждал. Явил пример, можно сказать, первого монашества. И первым стал мучеником по благодати, главу свою положив на плаху за обличение неправды, греха пострадал он. И этот младенец, который пришел в мир, чтобы 30 лет своей жизни прожив в этом пустынном жительстве, родители скоро умерли, он был предоставлен действительно воле Божией, этот младенец. И Господь его содержал, питал, Господь ему давал мудрость, то слово, которое он говорил людям на Иордане. И мы понимаем, что все может Господь. Поэтому будем не сомневаться. Конечно, явление ангелов мы не все сподобляемся, как Захария, но спорить с Богом любим. Но будем стараться все-таки не спорить с Богом, а соглашаться и исполнять Его волю. Аминь. С праздником! Причастники есть еще? Сейчас причастим. Честное святое тело и кровь Господа